В общем, ребята, всем привет. Сейчас я тут на улице. Ну как на улице, чисто на крылечке сижу. Вот. Сейчас молния прям жестко бьет. Ну, била. Сейчас я не знаю. Вот прям жестко бьет. Фу-фу-фу. Ну, в принципе, я могу показаться. Ух ты. Йоу. Зевс, ты куда? Куда? Be right back. And you're back. По полям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то молния фигарит. Дождик пошел. Ля-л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 я. А не сама. Ладно. У меня тут есть керамитик. Ложный удар. Так еще можно. Нюп. Это видео я просто снимаю по приколу. А чё? Почему бы и нет? Ой. Так. Ух ты. Ай. Вон. Так, занимаем свое место. Опа, опа. Ща будет король переходов. Пу. Пу. Ух ты. Ух ты, ух ты, ух ты. Я Сигма, король переходов. А сейчас-то льет нормально так. Ладно. Ля-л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 я. А мне нормально. Я хочу эфир вести. Эфир, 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 кефир. Для этого мне нужно 50 подписчиков. Ну блин. Берби. Ух ты, какой дождик левакает. О! Так. О. Молния. Кстати, вы знаете, как я теперь выгляжу? И еще. Be right back. Скоро буду. О, да. Вот так чисто залезть. Вот так. Нормально. Да. В общем, папа пришел. Заклинание дождика. Да. Вот теперь картофа зайдет. О! Дождик ливанул!
Дождик липакает. Я сейчас приду. О, ну что, сейчас очки сниму. Это, блин. Здесь липака ест. Вон. Все, я его вот так еще поставлю. Фу, здесь пипец какой дождище. Да, конечно. Давай. А я люблю посидеть здесь. Прикольно. О, Моня прибежала. Моня. Так. Да, конечно. Левакает не по-детски. Нет, ну а что? Чё я пытаюсь монтировать? Не особо получается. Хочу попробовать заставку сделать. Ух ты, дождик-то так достает. Ба. Ща. Да, лупасит прям жестко. Ой. Так, сейчас. Так. Я так кричу, такое люблю. Сани-нани, сан-каливо. В общем, сейчас я приду. Наверное, я приду, наверное, я не приду. Не знаю, экспедиция. Хоп. Так. Побежали. Ладно, наверное, закончу на этом ролик.